Здравствуйте, дорогие друзья и коллеги. Наш Journal Club продолжается, и мы продолжаем обозревать статьи, которые вышли в сентябре в журнале Veterinary Anesthesia and Analgesia. Сегодня, как в прошлом видео, мы разберем 3 публикации. Это одно исследование и 2 clinical кейса. Но прежде чем мы начнем, хочу попросить вас нажать на колокольчик и подписаться на этот канал. Делается это внизу. Почему это важно? Чем больше будет у канала подписчиков, чем больше у него будет публикаций, тем больше возможностей у канала будет развиваться. Мы будем обозревать разные журналы, мы будем затрагивать разные темы, и мы будем делать спецвыпуски. Для того, чтобы все это стало реально, мне нужна ваша помощь. А теперь переходим к обзору непосредственно статей. И первая статья, с которой мы начнем, это исследовательская работа Mortality related to general anesthesia and sedation in dogs under UK primary veterinary care. Летальность, ассоциированная с общей анестезией или седацией у собак в Великобритании в клинике первичного приема. Это очень важная тема. Мы с вами знаем, что задача анестезиолога в том числе это не дать умереть пациенту во время хирургического стресса, во время операции. И нам бы неплохо было знать, а какова вообще вероятность у нашего пациента умереть, несмотря на все наши действия. Это важно для нас, и это важно для владельцев. Когда мы с ними коммуницируем, когда мы рассказываем о том, чего мы можем ожидать в интраоперационный период, ранний постоперационный период, мы должны четко их информировать о том, какова вероятность у собаки, у их члена семьи умереть от наших действий или от болезни во время проведения операции и анестезии. Поэтому эта тема очень важная, я считаю. И это тема, которая позволит нам более грамотно выстраивать свое общение и с коллегами, и с владельцами наших пациентов. Какие данные есть для этого исследования? Во-первых, данные, что в медицине человека летальность во время операции составляет 0,003%. 0,003%. Исследование Бейнбриджа, которое в медицине человека показало именно такие цифры. Однако в ветеринарии все не столь радужно. У собак по ряду исследований летальность составляет от 0,05 до 1,29%. То есть это гораздо выше, чем летальность в медицине человека. И с этим в том числе связано то, что в ряде случаев владельцы отказываются от проведения операций, опасаясь анестезиологических рисков. Особенно, как отмечают авторы, это чаще всего происходит у собак, которые подвергаются авариогистерэктомии и кастрации, то есть репродуктивным операциям. Мы понимаем, что авариогистерэктомия, что кастрация несет большую пользу, чем риски, позволяет контролировать популяцию животных, позволяет снизить риски развития заболеваний половой системы, таких как пиометр у сук или простатит у кобелей. И когда владельцы отказываются от проведения подобных операций из-за анестезиологических рисков, из-за страха того, что пациент умрет во время операции, это не очень хорошо. И связано это с тем, что риски по предыдущим данным из исследований действительно выше, чем у человека. В ранних исследованиях, более ранних исследованиях уже сообщалось о плохих прогностических факторах, которые влияют на летальность в интра- и ранний постоперационный период. К таким факторам по предыдущим исследованиям относятся пожилой возраст, высокий балл по АСА, ургентная процедура и объем процедуры. Авариогистерэктомия и кастрация, как я говорил выше, как отмечают это авторы исследования, представляет наибольший интерес, так как это типичная хирургия в клиниках именно первичного приема. Мы не берем крупные референсные центры, мы не берем университетские клиники. Большая часть клиник – это клиники, рассчитанные как раз на первичный прием. И одна из основных процедур хирургических, которые в этих клиниках проводятся, это авариогистерэктомия и кастрация. Цель исследования – оценить летальность и факторы риска при анестезии собак при авариогистерэктомии и кастрации в клиниках первичного приема в Великобритании. Для исследования была изучена база данных VetCompass, в которой включены более 8 миллионов собак. Это английская база данных, которая объединяет множество клиник, которые предоставляют информацию об пациентах и об том, как протекала их болезнь. Из этой базы данных как раз авторы исследования и взяли ту когорту пациентов, которую изучали. Период оценки был с 1 января 2010 года по 31 декабря 2013 года. По запросу общая анестезия и седация. Всего в исследовании было включено 157 318 собак из 300 клиник.
клиник – это большая цифра. 157 318 собак – это еще большая цифра. Наконец-то мы имеем какую-то большую выборку. Мы понимаем, что для ветеринарии такая выборка – это нечасто. Оценка летальности происходила в период 48 часов или 2 недель с момента эпизода общей анестезии или седации. Важно, что должна была быть доказана связь между летальностью и проведением общей анестезии или седации у этого пациента. Авторы ссылаются на более ранние исследования Бродлета и соавторов 2008 года. Это было большое исследование, называется оно CEPSAV, и в него было включено 98 тысяч собак. Запомните фамилию Бродлета, она нам еще потребуется чуть дальше. Эвтаназированные пациенты не включались в это исследование. Контрольная группа собак – это выжившие собаки за тот же период времени. В гипотезе к факторам риска относились возраст, порода, брахицефалический статус, долихоцефалы, мезоцефалы, брахицефалы, масса тела, балл по АСА, тип хирургии, рутинная, нерутинная, ургентная. Все эти факторы риска были взяты из предыдущих исследований. Детальное распределение заключалось в хирургии, репродукции, стоматологии, диагностических процедурах, малой и большой мягкотканной хирургии. Такие достаточно типичные процедуры для ветеринарной клиники. И важно, что оценивался период смерти. Индукция, поддержание, пробуждение и другие фазы носологического пособия. И, как я говорил выше, в 2-недельный период тоже летальность оценивалась. Почему мы с вами договорились, что запомним фамилию Бродлета? Потому что это очень важный автор. Это те исследования, на которые ссылаются авторы в своей библиографии. Бродблет – это профессор Королевского ветеринарного колледжа Англии, эпидемиолог, который уже выпустил не одно исследование, касающееся переоперационной летальности. Я думаю, что будет не лишним с ними ознакомиться на досуге, если у вас будет время. Вот, пожалуйста, можно это все почитать. Итак, какая была статистика? Во-первых, одним из ключевых параметров, который оценивался в статистике, это было отношение шансов. То есть, насколько велика вероятность того, что признак А у нас зависит от признака Б. Да, то есть, насколько вероятна летальность в интраоперационный период или в ранний постоперационный период в течение 48 часов или в отсроченный послеоперационный период в течение 2 недель при наличии того или иного признака, такого как возраст, пол и все остальное. Для оценки рисков при авариогистерэктомии оценивался 2-недельный период выживания. Здесь тоже все достаточно логично. Если к нам приходит молодая здоровая собака на авариогистерэктомию и после операции в течение 2 недель она внезапно умирает, здесь вполне возможно как раз причинно-следственная связь. И это тоже как раз оценивалось. Для оценки 95% доверительного интервала использовался метод Клопера-Пирсона. Для мультикорреляции оценивался метод Спирмана. Какие были получены результаты? Из выборки 157 318 собак летальный исход был отмечен у 1396. Это большая цифра, и если оценивать ее в процентном соотношении, это примерно 890 случаев на 100 тысяч или 0,89%. Если владелец собаки спросит у вас, какова вероятность у моей собаки умереть во время операции, и вы скажете, что вероятность близка к 1%, вы не обманете. Но надо понимать, что эта вероятность достаточно высока. Одна собака из 100 при таких результатах должна умереть. Это очень высокая летальность. Но если мы будем рассматривать это все детально, в зависимости от факторов прогностических, о которых заявляли авторы, мы увидим, что цифры все-таки немного отличаются. Летальность в 2-недельный период составляла 140 на 100 тысяч или 0,14%. Здесь вероятность уже умереть становится меньше. Летальность в репродуктивной хирургии была очень невелика. То есть всего 6 случаев на 100 тысяч или 0,006% в период 48 часов и 9 на 100 тысяч 0,09% в 2-недельный период. То есть здесь именно в репродуктивной хирургии, именно в кастрации и стерилизации собак мы видим вероятность летальности достаточно низкую. Это менее 0,1%. Да, то есть вероятность умереть крайне низка. Можно так и сказать. Из 100 тысяч умирает 9 собак. Причина смерти в репродуктивной хирургии, которую отмечали авторы, это кардиореспираторные осложнения. В более ранних исследованиях
того же Бродболта, о котором мы с вами говорили, летальность составляла 0,17%. Летальность более высокая, чем отмечено в данном исследовании. Если посмотреть статью, авторы приводят общую статистику по причинам летальности, но, к сожалению, не расписывают каждую из них подробно. Например, что такое кардиореспираторное осложнение, мы в целом можем понять. Кардиореспираторный арест, который заканчивается смертью, который не поддается СЛР и который портит нам всю статистику. Но что касается других состояний, таких как гастроинтестинальное состояние, неврологические состояния, ренальные, авторы не дают подробного описания, что же из этих состояний приводит к летальному исходу в интраоперационный период. Это, к сожалению, минус этого исследования. Поэтому что включает в себя понятие гастроинтестинальные проблемы, мы не знаем. Данные по статистике, по отношению шансов, как я вам говорил, это был один из ключевых показателей, у нас появились следующие. Во-первых, вероятность летального исхода достаточно неплохо коррелирует с возрастом пациента. Гипотеза подтверждается. Чем старше пациент, тем больше шансов у него умереть. И самые высокие риски летальности у нас находятся в группе пациентов старше 9 лет. Самые минимальные в период от 1,5 до 3 лет жизни пациента. Также были получены интересные данные по породам. Породы, которые имеют больше вероятность умереть, больше шансов умереть в интраоперационный и ранний послеоперационный период, это немецкая овчарка, это ротвейлер и это вестхайленд вайт-терьер. Причины, к сожалению, непонятны, не озвучены, но у нас есть более высокие риски, они статистически значимые, и для этих пород летальность может быть более высокой. Кокер-спаниель оказался самой неубиваемой собакой. Вероятность умереть у кокер-спаниеля в интраоперационный период гораздо меньше, чем у остальных пород. С чем связано? Непонятно. Видимо, хорошие, пока еще крепкие собаки. Дальнейшие результаты показали, что летальность достаточно четко коррелирует с АСА. И здесь для нас нет ничего нового. Корреляция летальности по АСА, она есть и в медицине человека доказана, и доказана по более ранним исследованиям в ветеринарной медицине. Ургентная хирургия также сопровождается с более высоким процентом летальности, нежели рутинная или нерутинная хирургия. А вот хирургия мягких тканей, объемная, обладает большим процентом летальности, чем мягкотканная хирургия малая. Грубо говоря, отрезать опухоль с половину собаки более опасно, чем отрезать небольшую папилломку на ухе. Здесь тоже все закономерно. Никаких откровений для нас здесь с вами нет. В обсуждении к статье авторы постулируют несколько важных заявлений. Во-первых, ссылаясь на те же самые исследования Бродболта 2008 года, исследования ЦЕПСАВ, они говорят о том, что вероятность летального исхода в интраоперационный период сейчас стала меньше. С чем это может быть связано? Возможно, несколько вариантов. Один из основных – это улучшение качества оказания помощи и накопление знаний. Появляются журналы, появляются статьи, появляются большие исследования, интернет объединил людей, проходят постоянно какие-то вебинары, конференции. И за счет того, что клиники общаются друг с другом, за счет того, что врачи получают знания, растет и качество оказания ветеринарной помощи. За счет этого снижается уровень летальности. И это очень важно. Чем больше мы общаемся, чем больше информации мы получаем, тем лучше мы можем делать свою работу, тем лучше мы можем оказывать помощь нашим пациентам. Второй важный постулат, который озвучивают авторы исследования, это то, что наиболее низкие риски имеют пациенты репродуктивной хирургии. Интуитивно мы это все понимали, да, что пациент, который приходит к нам на плановую аварию, гистерэктомию, не должен умереть, да, в принципе. Но здесь у нас появляются четкие цифры и доказанность этого. И если владелец спросит, какова вероятность, что собака умрет во время плановой аварии гистерэктомии, вы можете сказать, что вероятность этого крайне низка. И привести цифру 0,009%. 9 тысячных. Да, очень мало пациентов умрет при аварии гистерэктомии. Что интересно, брахицефалы имеют более низкие анестезиологические риски, чем долихоцефалы. Мезоцефалы никак не коррелируют.
С чем связано, не до конца понятно. Одна из причин, которую предполагаю лично я, что брахицефалы изначально вызывают у нас большую настороженность. К ним мы подходим более внимательно, и с брахицефалами мы допускаем меньше ошибок по определению. Мы ожидаем от них подвоха. С долихоцефалами мы такого подвоха ожидаем реже, а вероятно зря. Все-таки надо понимать, что долихоцефалы это собаки нетипичной анатомии, с длинной мордой, с длинной грудной клеткой, с, вероятно, иными дыхательными объемами и, возможно, с немного иначе работающей сердечно-сосудистой системой. Но это пока исключительно мои предположения. Будем ждать дальнейших публикаций. Аса и возраст имеют большее значение, чем тип хирургии. Давно ходят споры о том, насколько в шкале оценки анастологических рисков, объективного статуса больного, нам необходимо учитывать тяжесть вмешательства. И интуитивно нам кажется, это должно быть логично, что чем больше операция, чем она объемнее, тем выше для пациента риски умереть в интраоперационный или ранний послеоперационный период. Но пока четких доказательств этому по-прежнему нет. И АСА, изначальный статус больного, наличие у него сопутствующих заболеваний в стадии декомпенсации имеет большее значение, чем объем хирургии. Породы с более высокими рисками это Вестхайленд Уайт-терьер, Ротвейлер и немецкая овчарка. Кокер-спаниели имеют минимальные риски. Вот такая вот интересная статья. Следующая публикация это интересный clinical case. Даже не совсем clinical case, это все-таки исследование, но на очень-очень-очень маленькой выборке, всего на одном пациенте. Функциональные компоненты респираторного объема, полученные по данным объемной капнографии у западной равнинной гориллы. Горилла. Как я вам говорил, мы будем разбирать всех животных, которые у нас будут в публикациях. Вот так вот выглядит горилла. Такая вот хорошая, большая, красивая, человекообразная обезьяна. С очень умным, как мне кажется, взглядом. Какие авторы статьи дают нам вводные данные? Они говорят о том, что существует физиологическое респираторное мертвое пространство. Это та часть респираторной системы, в которой у нас не происходит газообмена. Оно состоит из двух компонентов. Это анатомическое мертвое пространство и альвеолярное мертвое пространство. Анатомическое мертвое пространство – это та часть респираторной системы, в которой у нас есть движение газа, но не происходит газообмена. Это трахеобронхиальное дерево. А альвеолярное мертвое пространство – это та часть мертвого пространства, в котором не функционируют альвеолы. У нас есть альвеола, но в ней нет газообмена. Это может быть при ее аталектозировании, это может быть при ее обтурации. И в норме, даже в нормальной физиологии, с нормальными здоровыми легкими, определенный процент альвеол у нас не функционален. Определить мертвое пространство можно через значение PET-CO2, конечно объемного углекислого газа, того газа, который мы с вами выдыхаем. Мы помним, что углекислый газ это у нас конечный метаболический продукт. И респираторная система создана в том числе эволюционно для того, чтобы выводить СО2 из организма. Иные старые методы расчета мертвого пространства не подходят. Условно говоря, можно было бы взять, достать из гориллы ее респираторную систему, налить туда воды и посмотреть, сколько куда у нас выливается. Но этот метод будет недостоверен. Ранее не сообщалось об объемах мертвого пространства у горилл. И, собственно говоря, с респираторными объемами тоже есть вопросы. Прежде чем говорить про то, как исследователи определяли мертвое пространство с помощью объемной капнографии, давайте вспомним, что такое обычная, классическая капнография. Когда пациент выдыхает газ, когда у нас происходит выдох, у нас увеличивается концентрация углекислого газа по мере завершения выдоха. И наибольшая концентрация его достигается именно в конце выдоха. Именно в конце у нас капнограф измеряет концентрацию углекислого газа. Если концентрацию углекислого газа мы будем отмечать на графике уровня СО2 и времени, мы получим классическую капнограмму, когда во времени у нас увеличивается концентрация. В классической капнограмме можно выделить три фазы. Первую фазу, вторую фазу и третью фазу. Капнограмма – это график, который отмечает уровень углекислого газа и его изменения во времени.
первую фазу у нас выходит газ из аппаратного и начала анатомического мертвого пространства. Во вторую фазу у нас уже начинает к газу мертвого пространства анатомического примешиваться альвеолярный газ. А соответственно, если газ выходит из альвеол, в нем уже появляется углекислый газ. И он начинает расти. Его концентрация растет, и мы видим восходящий отрезок на капнограмме. В третью фазу у нас уже выходит газ из альвеол и образуется альвеолярное плато. Это та концентрация углекислого газа, которая есть непосредственно в альвеолах. Но этот метод не позволяет нам учитывать объемы. Этот метод, который позволяет нам просто видеть концентрацию углекислого газа в выдыхаемой смеси. Но если мы возьмем ту же самую концентрацию углекислого газа и с помощью математики, с помощью аппарата ИВЛ и его датчиков потока наложим эту концентрацию на выдыхаемый объем, мы можем получить уже респираторные объемы. Мы можем получить объем мертвого пространства и альвеолярный объем. И как раз подобным методом можно оценить, насколько у нас объем мертвого пространства велик относительно объема пространства альвеолярного. Объемная капнография, волюмерическая капнография – это современный метод, который широко применяется в медицине человека, в реаниматологии, лечении тяжелых респираторных заболеваний. Итак, какие у нас были данные, какие были вводные? У исследователей был самец равнинной гориллы, 30 лет, взрослый самец, весом 176 кг, который подвергался анестезии при стоматологическом вмешательстве. У него была ороназальная фистула. Ну и заодно, раз уж его все равно иммобилизировали, раз его все равно подвергать анестезии, что бы ему и объемы не померить, благо возможность была. Ностальгическое пособие включало в себя диазепам 0,3 мг на килограмм, кетамин 1,5 мг на килограмм, далее ИПС, кетамина 0,5 мг на килограмм в час, телазол 250 мг или 1,5 мг на килограмм, медетамидин 2 микрограмма на килограмм и интубация спустя 15 минут после иммобилизации самца гориллы. Поддержание изофлюран 1,3 объемных процента при концентрации кислорода 50%. Инфузионная терапия, рингерлактат 2 мл на килограмм в час. Мониторинг достаточно стандартный. Сатурация, ЭКГ, неинвазивное артериальное давление, инвазивное артериальное давление, температура, парциальное давление углекислого газа в артериальной крови, парциальное давление кислорода в артериальной крови и концентрация изофлюрана. Что интересно, несмотря на то, что исследователи отмечают, что никаких проблем во время анестезии не было, они отмечают, что была потребность в норадреналине, когда среднее артериальное давление стало меньше 60 мм ртутного столба. Норадреналин 0,1-0,2 микрограмма на килограмм в минуту. Но, возможно, это рутинная практика для горилл. Об этом я не знаю. Возможно, кто-то в комментариях, кто в гориллах разбирается, напишет, так это или нет. Но факт остается фактом. У этого самца была потребность в норадреналине. Какие были параметры вентиляции? Начало вентиляции проводилось в режиме Pressure Control Ventilation с пиковым давлением 14 см водного столба, PIP 4, P-Drive 10 и дыхательным объемом 1,3 литра. После того, как этот 1,3 литра был достигнут, после того, как при значении PIP 14 см водного столба исследователи отметили объем 1,3 литра, они перешли на вентиляцию с контролем по объему, Volume Control Ventilation, с дыхательным объемом 1,3 литра, пипом 4 см водного столба, частотой дыхательных движений 10 в минуту, отношением вдох к выдоху 1 к 3 и инспираторной паузой 33% от респираторного цикла. По анализам крови была гипероксия 440 мм, 450 мм ртутного столба кислорода и нормокарбия, уровень СО2 39-43 мм ртутного столба. Исходя из таких значений уровня углекислого газа, мы понимаем, что такой пациент вентилировался нормально. У него была достигнута норма вентиляции. Продолжительность анестезии составляла 270 минут и осложнений не было. Но все равно почему-то потребовался норадреналин. Итак, какие же были получены данные объемной капнографии? Мы видим по графику, что по объемной капнографии в точке пересечения вертикальной линии и восходящей прямой уровня СО2 у нас как раз отмечается объем мертвого альвеолярного пространства.
По этим данным, по данным этой капнографии, у самца гориллы были отмечены следующие дыхательные объемы. Общее мертвое пространство составляет 2,8 мл на килограмм, 26% от дыхательного объема. А дыхательный объем, который достаточен для нормы вентиляции, суммарный дыхательный объем, это 8 мл на килограмм. Это немного. Да? Почему? Потому что если смотреть иные данные, данные собак, значения будут больше. Итак, обсуждение. Дыхательный объем и анатомическое и альвеолярное мертвое пространство у горилл гораздо меньше, чем у животных-компаньонов, и схожи с данными человека. У людей дыхательные объемы также составляют 6-8 мл на килограмм, а мертвое пространство около 2 мл на килограмм. Здесь, честно говоря, удивляться не приходится. Все-таки горилла — это человекообразная обезьяна, ну просто такой вот большой человек, 170 килограмм. У собак данные иные. Да, и если смотреть по исследованиям 17-18 годов Бамбачера и Мозинга, то дыхательные объемы у собак составляют до 15 мл на килограмм. При этом объем анатомического мертвого пространства у них будет составлять 6,5-7,5 мл на килограмм. И здесь тоже чувствуется некая закономерность. Почему? Потому что у собак длиннее трахея, и бифуркация трахеи располагается в середине грудной клетки, в то время как у человекообразных обезьян и у людей бифуркация трахеи располагается на уровне еремной вырезки. А значит, анатомическое пространство людей и обезьян будет меньше, а у собак будет больше. Это достаточно важная информация, которая говорит нам о том, что мы не можем просто брать и экстраполировать данные вентиляции, искусственной вентиляции легких человека на собак. А на горилл, возможно, можем. Информация важна для понимания норм для этого вида животных, для горилл, и проведения ИВЛ, если это требуется. Например, во время интраоперационного периода, ну, либо если такая потребность возникает во время продленной ИВЛ. Но я, честно говоря, не слышал о продленной ИВЛ у горилл. Возможно, вы в комментариях напишите, что такое было. Прежде чем мы перейдем к заключительной статье, я бы хотел сказать большое спасибо Центру ветеринарной медицины города Алматы за предоставленную нам площадку. Если бы не они, создать этот блог, создать этот канал было бы гораздо сложнее. А также я хочу сказать огромное спасибо тем, кто поддерживает этот канал. Тем, кто ставит лайки, тем, кто репостит, и тем, кто поддерживает канал финансово. Если у вас есть желание поддержать канал, помимо колокольчика и репоста, можете помочь нам финансово. А мы продолжаем. Последняя на сегодня публикация, которую мы с вами обсудим. Successful Management of Intraoperative Heterogenic Cardiac Tamponade during Balloon Pulmonary Valvuloplasty in a Dog. Успешное лечение heterogенной тампонады сердца во время проведения баллонной вальвулопластики при стенозе легочной артерии. Стеноз легочной артерии – это стеноз выносящего тракта правого желудочка, который приводит к росту давления в правых отделах, ну и дальнейшему ремоделированию сердца. Какие вводные дают нам авторы? Померанский шпиц 9 месяцев, 3,2 кг был доставлен в клинику для диагностики и лечения. Ему был диагностирован тяжелый стеноз легочной артерии с градиентом 115 мм ртутного столба. Это очень высокий градиент, и это говорит об очень выраженном стенозе, который требует лечения, причем в кратчайшие сроки. Систолический шум 4 из 6, двухсторонний. Рекомендована баллонная вальвулопластика. В предоперационный период назначен атенолол 1 мг на килограмм каждые 12 часов. Пока все идет хорошо. Носологическое пособие включало в себя преоксигенацию и метадон 0,3 мг на килограмм внутримышечно. После этого индукция альфоксалон и диазепам 1 мг на килограмм, 0,4 мг на килограмм внутривенно соответственно. Интубация трубкой номер 6. Поддержание изофлюран с концентрацией кислорода 100%, потоком 3 литра в минуту через контур Мейплсона. Лидокаин 2 мг на килограмм болюс, далее инфузия с постоянной скоростью 50 микрограмм на килограмм в минуту. Инфузионная поддержка, раствор Хартмана 5 мл на килограмм в час.
Мониторинг стандартный, частота сердечных сокращений, частота дыхательных движений, ЭКГ, ЭТ-СО2, СПО2 и неинвазивное артериальное давление. В начале операции все было хорошо. Премедикация без особенностей, индукция, интубация без особенностей. В течение 40 минут операции все было неплохо. Но при попытке завести проводник через катетер 5 Френч, установленный в еремную вену, возникло выраженное сопротивление движению проводника и нарушилась гемодинамика. У пациента случилась брадикардия, неизмеряемое перфузионное давление, резкое снижение уровня ЕТ-СО2 и неизмеряемая плетизмограмма, то есть неоценимая плетизмограмма, неизменяемая сатурация. При контрастировании амнипаком через катетер ETG5 French была выявлена тампонада, которая случилась, вероятно, на фоне перфорации правого предсердия, тем самым проводником, который заводили. Лечение заключалось в первую очередь в удалении катетера и проводника. Далее были отключены все потенциально вазодилатирующие агенты и агенты, которые могут снижать артериальное давление. Это лидокаин и это изофлюран. Был введен болюс раствора Хартмана 10 мг на килограмм. Цель была увеличить преднагрузку. Это логично. Если у нас сердце плохо растягивается, надо попытаться его дорастянуть. Болюс может помочь это сделать. Начата искусственная вентиляция легких. Проведен перикардиоцентез, катетером 20 гейдж эвакуировано 15 мл геморрагической жидкости. После этого введен атропин. Мы помним, что у собаки была брадикардия 30 ударов в минуту. Спустя 5 минут полное восстановление респираторных показателей и показателей гемодинамики. То есть после того, как была купирована тампонада, после того, как был подавлен тонус парасимпатики, все пришло в норму. Мы видим, что ЧСС у нас стало 100, такое же, как было до операции. Перфузионное давление 80/90. Уровень СО2 стал приближаться к нормальным значениям. Сатурация выросла до 97-99%. За счет такого лечения собаку удалось спасти. Да, это была этерогения, да, это было осложнение, но грамотная тактика анестезиолога, операционной бригады позволила этому пациенту не умереть здесь и сейчас. И далее в этом письме авторы обсуждают, что могло пойти не так, бывало ли такое уже и что с этим делать. Перфорация сердца и развитие тампонады описано как потенциальное осложнение как у людей, так и у животных. Исследование 1988 года у людей и 19 ветеринарное. В данном случае перфорация была на уровне правого предсердия. Ну, это логично. Мы устанавливаем еремный катетер, в еремную вену, заводим проводник. Проводник попадает в правые отделы, и наиболее тонкое место в правых отделах – это правое предсердие. В описанном ранее случае, который был до этого, 22 года, сперва проводилась сердечно-легочная реанимация, которая дала кратковременный эффект. И только после эвакуации содержимого из полости перикарда, крови из полости перикарда, удалось добиться полного восстановления показателей гемодинамики. В данном случае на первое место как раз вышел перикардиоцентез, и удалось до СЛР не доводить. Здесь была выбрана более грамотная тактика, как предполагают авторы этого письма. И дальше идет интересное рассуждение, что по идее, когда у нас есть снижение выброса, первое, чем отвечает сердце на снижение выброса, это тахикардия. И мы вправе ожидать тахикардии при снижении выброса, например, на фоне снижения преднагрузки. Но в данном случае этого не произошло. Почему? Потому что за счет повышения давления в полости перикарда был перераздражен блуждающий нерв. Мы знаем, что блуждающий нерв, он очень четко отвечает всегда на изменения внутри грудного давления. Мы это можем наблюдать при проведении искусственной вентиляции легких, мы можем это наблюдать при увеличении внутрисосудистого объема при инфузии. И, видимо, в этом случае можем наблюдать то же самое. Рост давления в полости перикарда привел не к тахикардии, а наоборот к брадикардии за счет перераздражения вагуса. Но опять же, авторы письма говорят о том, что тактика, которую они выбрали, оказалась эффективной для лечения подобного состояния. Если в вашей клинике проводится подобные вмешательства, а если в вашей клинике вы лечите стенозы легочной артерии с помощью баллонной дилатации, имейте в виду, что вы можете столкнуться с таким осложнением.
и знайте, что с ним надо делать. В первую очередь увеличение преднагрузки и проведение перикардиоцентеза, и только потом использование атропина. Что касается атропина, авторы исследования на это тоже обращают внимание, что если атропин вводится до устранения тампонады, то он, скорее всего, приведет к ишемии миокарда. Сердце начнет биться чаще, потребуется больше кислорода, но доставка будет нарушена. Сердце не расправляется и даже себя обеспечить кислородом не может. Поэтому сначала перикардиоцентез, а потом уже атропин. На этом все. Большое спасибо за внимание, что были с нами. Мы вернемся через неделю и продолжим обозревать разные журналы и разные интересные статьи. Всем пока!